Сейчас мы появимся. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы рады вас приветствовать на первом из череды обучающих семинаров «Поисково-исследовательская деятельность на уроках предмета ОРКСЭ УДНК, предметных областей ОРКСЭ УДНК НР». Фактически, для начала скажу, что данные предметные области формируют мировоззрение обучающихся, вы это прекрасно понимаете. Содержание предметов направлено на формирование личности и личностных качеств наших обучающихся. И работа учителя направлена на формирование ценностно-смыслового ядра личности. Это то, чем, в принципе, вы занимаетесь каждый день. И такая работа с ценностями, безусловно, филигранная и требует дополнительных усилий от нас с вами, коллеги, чтобы эта работа не была формальной, не была формализована. Возраст обучающихся начальной школы имеет свою специфику работы с таким понятием, как ценности. Например, обучающиеся 4-х классов принимают, безусловно, авторитет педагога, и ценности педагога становятся принятыми обучающимися. Для детей возраста с 13 до 16 лет уже нужен другой подход, поскольку ценности необходимо принять самим учащимся. Технология работы с ценностями предполагает 3 основных компонента. Это выявление ценностей в тексте учебника, рассказе педагога, при изучении картины. Методик много. И знакомство с ценностями, то есть ее осмысление. И последний уровень, как вы прекрасно понимаете, это принятие или непринятие данной ценности. И наши педагоги наработали колоссальный опыт в использовании метода поисково-исследовательской деятельности. Сегодня мы начинаем знакомиться с этим опытом. Будет представлен опыт 2 наших с вами коллег. И сегодня вместе со мной в этой студии находится Сердитова Людмила Васильевна, руководитель методического объединения учителей ОРКСЭ, учитель начальных классов муниципального бюджетного образовательного учреждения средняя общеобразовательная школа села Обьячево Прилузского района, которая поделится с нами своим опытом работы применения метода поисково-исследовательской деятельности на уроках ОРКСЭ. Людмила Васильевна, сейчас, секундочку, презентация. И вам слово. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Приветствую всех, кто нас смотрит или будет смотреть. И, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить с предстоящим праздником, Днем Учителя, пожелать творческих успехов и отличного настроения. Свое выступление мне хотелось бы начать словами известного ученого Вахтерова. Образован не тот, кто много знает, а тот, кто хочет много знать и кто умеет добывать эти знания. Замечательные слова. И глобальные изменения, происходящие в современной общественной жизни, требуют развития новых способов образования и педагогических технологий. Индивидуальное развитие личности может произойти только при условии формирования у учащихся универсальных умений ставить и решать задачи, возникающие в жизни. Сегодня акцент делается на формировании у детей способностей самостоятельно мыслить, добывать и применять знания, тщательно обдумывать принимаемые решения и четко планировать действия, эффективно сотрудничать в разнообразных по составу группах. Этим обусловлено введение в образовательный процесс методов и технологий на основе проектной и исследовательской деятельности. Анализ современных образовательных программ для начальной школы показал, что они представляют широкие возможности для организации проектной исследовательской деятельности учащихся в рамках изучения различных учебных дисциплин. И предмет «Основы религиозных культур и светской этики» предусматривает такие основные виды учебной и неурочной деятельности, как раз как проект и исследование. Исследовательский метод – это организация поисковой познавательной деятельности учащихся путем постановки учителем познавательных и практических задач, требующих самостоятельного творческого решения. Этот метод, безусловно, востребован в обучении. Он способствует развитию
личности, а также формирование мотивации к получению учащимися знаний. Исследовательская работа– это деятельность учащихся, связанная с решением творческой исследовательской задачи с заранее неизвестным решением. Исследование– это творчество, процесс выработки новых знаний. Цель исследовательской деятельности– приобретение учащимися функционального навыка исследования как универсального способа усвоения действительности, развитие способностей к исследовательскому типу мышления, активизация личностной позиции ученика в образовательном процессе на основе самостоятельно получаемых знаний, которые являются новыми и личностно значимыми. Существуют разные виды классификации проектов. Так, по доминирующей деятельности выделяют исследовательские, творческие, практикоориентированные и информационные виды. Работа над исследовательским проектом проходит несколько этапов. Немножечко напомню. Первый этап – это выбор темы. Очень важный этап. Конечно же, нужно заинтересовать ребенка, чтобы он выбрал тему и натолкнуть на продуктивную деятельность. Второе – это определение целей, задач, гипотезы объекта и предмета исследования. Третье – это подбор и изучение материалов по теме. Четвертое – составление библиографии. Пятое – это выбор методов исследования. Шестое – это разработка плана проекта. Седьмое – это написание непосредственно исследовательского проекта. И восьмое – оформление, правильное оформление. Там тоже есть свои требования исследовательского проекта. Исследовательские технологии – это не просто один из методов обучения, это путь формирования особого стиля детской жизни и учебной деятельности. Целью организации исследовательского метода является формирование у детей познавательной активности. Потребность в исследовательском поведении является пружиной, движущей силой развития и саморазвития. Я веду предмет «Основы религиозных культур и светской этики» с момента ведения его в курс начальной школы. И самая большая проблема, которая возникает при преподавании этого предмета, это нехватка времени. Вы, наверное, согласитесь со мной. 45 минут в неделю – это так мало, чтобы рассказать о нравственных ценностях человечества. Поэтому очень часто применяю метод исследовательской деятельности, который позволяет погрузиться в тему, а иногда и выйти за рамки урока. Осуществляя исследования и проекты, ученики имеют возможность быть не слушателями и созерцателями представленной им информации, а непосредственно участниками получения и обработки знаний. В этом случае велика вероятность того, что добытые знания превратятся в убеждения. Что же характерно для исследовательской деятельности? В чем ее плюсы? Во-первых, она личностно ориентирована. Во-вторых, позволяет реализовать педагогические цели на всех этапах. В-третьих, позволяет учиться на собственном опыте, на реализации конкретного дела. В-четвертых, она приносит удовлетворение ученикам, видящим продукт собственного труда. И характеризуется возрастанием интереса и вовлеченности в работу по мере ее выполнения. Ну и здесь, конечно же, нужны определенные условия успешности исследовательской деятельности, их нужно соблюдать и культивировать, что ли, да? Потому что, во-первых, это поддерживать нужно личный интерес учащихся. Во-вторых, должна быть четкость и конкретность постановки целей. В-третьих, это определение планируемых результатов, которые обязательно нужно достичь. И в-четвертых, это уже идет констатация непосредственно исходных данных. Исследуя делая любой проект, исследуя, учащийся задает постоянно вопросы. Почему, зачем, откуда, как, для чего? И ищет на них ответы, наметив план действий, описывая основные шаги, наблюдая и делает вывод, фиксирует результат. Во время исследовательской работы каждый ученик имеет возможность реализовывать себя. И это очень важно. Применить имеющиеся у него знания и опыт, продемонстрировать свою компетентность, ощутить успех. Ребенок, личность сама по себе, она деятельная. Ему нужно все посмотреть, потрогать, возможно, познать. И учиться значит исследовать мир. Как же организовать исследования на уроках ОРГСЭ?
Этот метод предполагает максимально самостоятельную деятельность учащихся по получению и усвоению знаний и умений. Школьные дисциплины, в том числе и наш предмет в УРКС, уже своим содержанием закладывает основы научного знания. Содержание учебных пособий представляет собой адаптированный на возраст учащихся научный текст. В них раскрывается понятийная основа предмета, язык базовой науки, ставятся проблемные вопросы, приводятся аргументы и обоснования. Осваивая содержание и способы познавательной деятельности с примерами научного анализа проблем, учащиеся знакомятся с методами исторического исследования. Вот, например, при изучении темы «Семейные праздники» возник спор по вопросу, что такое счастье. Детям было предложено провести мини-исследование на эту тему. Тема, соответственно, работы «Что такое счастье?». Цель исследования – изучение, понимание и значение слова «счастье». Объект исследования – смысл и значение этого слова. Предмет исследования – понимание значения слова «счастье» у учащихся 4 класса и у взрослых. Задачи исследования следующие ставились: провести опрос, проанализировать понимание слова «счастье» у учащихся 2 класса, проанализировать понимание слова «счастье» у взрослых, это разная возрастная категория, рассмотреть толкование и этимологию слова «счастье», рассмотреть слово «счастье» в орфоэпическом словаре и, конечно же, рассмотреть значение и употребление слова «счастье» в толковом словаре живого великорусского языка Владимира Ивановича Даля и, соответственно, сделать выводы. Методы исследования, которые определили ребята, это опрос, изучение специальной литературы, анализ и обобщение результатов. Перед собой они поставили гипотезу. Смысл слова «счастье» учащиеся 4 класса и взрослые понимают, но не могут объяснить его происхождение и значение. И вот я хотела бы привести в пример выдержку одной из учениц. Она сказала так: «Мне было очень интересно работать по этой теме. Мы с одноклассниками опрашивали своих родных, учителей, родственников, людей на улице, как они понимают смысл слова «счастье». То есть они были включены в деятельный процесс и пришли к выводам, что первое, анализ понимания слова «счастье» у учащихся 4 класса показал, что ребята ассоциируют это слово со словом «радость». Значит, понимают, как воспринимают это слово как слово «радость». И, например, у взрослых понимание слова «счастье», они уже связывают это слово с радостью, с любовью, здоровьем, указывают на невозможности человеку жить без счастья. То есть видите, как глубоко, да? И большинство учащихся 4 класса и взрослые слово «счастье» понимают все-таки как радость. Исследование подтвердило гипотезу о том, что смысл слова «счастье» учащиеся 4 класса и взрослые понимают, но не могут зачастую точно объяснить его происхождение и значение. И опять же, вот тут очень продуктивно прошло исследование, и мы определили, что такое счастье и что под этим словом понимается. Следующий вид работы – это нетрадиционные уроки. Мы их проводим достаточно часто. И в пример вот хотела бы их привести итоговое занятие по курсу УРКС «Планета добра». Необходимым условием формирования нравственной сферы ребенка становится организация совместной деятельности детей, способствующая развитию общения и взаимоотношений детей друг с другом, в процессе которых ребенок усваивает социально-исторический опыт, получает представление о другом человеке и о самом себе, о своих возможностях и способностях. Традиционно мы стараемся каждую весну проводить мероприятия среди 4 классов по итогам уже курса «Основы религиозных культур и светской этики». К сожалению, в этом году нам не удалось его провести, потому что дети работали дистанционно, но мы заменили, я потом позже остановлюсь, провели в виде конференции к 75-летию с презентацией проекта. Так вот, к выступлениям учащиеся готовились самостоятельно на этом празднике. Позапрошлом году. Они готовили сценки, театрализации, пантомимы по темам курса и показывали в ходе проведения праздника, что у них получилось. Здесь мы, как педагоги, ставили цель. Во-первых, это дать представление о мире, в
как о большой семье, приобщать учащихся к общечеловеческим ценностям. Во-вторых, это дать представление о важнейших чертах, необходимых человеку, искренности, отзывчивости, скромности. И продолжить формировать представление об особенностях воспитания, об исторической, духовной, социально-культурной ценности культуры. За период подготовительной работы детям предстояло определить основные шаги по достижению намеченной цели, подумать, кому придется обратиться за помощью и советом, какие книги предстоит прочесть, какие предметы, принадлежности, то есть как бы снаряжение, да, пригодятся при выполнении проекта, с какими предметами предстоит научиться обращаться, разработать виды деятельности, поэтапное их выстраивание и, конечно же, продумать презентацию. Ребята готовили сценки и выпускали газеты, например, «Этикет», «Семейный вестник», выполняли проекты, семейные реликвии о традициях и другие. В конце праздника ребятам вручили сертификаты об окончании курса ОРГСЭ по выбранному модулю. Это мы проводим каждый год тоже, вручаем сертификаты. Курс у нас безотметочный, и как итог мы подводим вот таким образом. Праздник в нашей школе был подготовлен как для всей параллели, мы это пробировали, собрали всех 4 классы, это 6 классов, так и для одного класса, но с разными модулями. И был этот праздник направлен на сплочение, понимание единства всех модулей и курса ОРГСЭ в целом. На мероприятии присутствовали ребята, которые изучали оба модуля. Это и основы православной культуры, и основы светской этики. Организаторами выступили наши учителя ОРГСЭ. Это я, Лихачева Елена Алексеевна, она тоже работает с первых же дней, как вводился курс, и Шулепова Галина Ивановна. Они открыли праздник, настроили ребят на добрый лад, чтобы всем было понятнее воспринимать слова, которые прозвучат на занятии. Все содержание было построено по таким блокам. Первый блок, это был самый такой большой, «Россия – наша Родина». Затем «Малая Родина». Вот что значит настоящий верный друг. Это как рубрики, да, были этапы. «Моя семья», «Милосердие», «Молитва», «Золотое правило нравственности». При подготовке к итоговому занятию необходимо планировать процесс так, это уже как совет, чтобы он вызвал не только интересы у учащихся, но и отклик их душевных размышлений и переживаний. Элементы самостоятельного поиска, проблемность в обучении – важное основание для активной мыслительной деятельности учеников. Ребята ответственно подошли к подготовке номеров. Инсценировка притчи, например, «Мать и смерть», сценки про портфель, что всего дороже. Они выразительно прочитали стихотворение о родине, о матери, о брате и о семье. До глубины души тронула песня в исполнении ребят о России. И главным, конечно, на празднике было слово. Поэтому педагоги больше внимания уделили простому человеческому общению, единению душ, что нам постоянно не хватает. Учитель музыки Банева Ирина Николаевна исполнила на фортепиано мелодию, которая заставила задуматься о самых близких людях в семье, родителях. Учащиеся вспомнили пословицы, афоризмы по курсу ОРГСЭ. Ребята твердо решили следовать золотому правилу нравственности. Всем было немножко грустно расставаться с предметом ОРГСЭ. Каждый ученик, я уже сказала, получил сертификат и пожелания. Они написали на ладошках и подготовили для ребят, которые присутствовали на празднике, эти ладошки, чтобы они не забывали о тех важных знаниях, которые были получены на уроках ОРГСЭ. Таким образом, духовно-нравственные качества человека будущего общества должны закладываться уже сегодня, именно на уроках ОРГСЭ, основанных на идеях добра, совести, справедливости, патриотизма, достоинства, уважения к человеку. Но мы должны понимать и то, что решение проблемы духовно-нравственного воспитания заключается не только в отдельно отведенных часах, а именно в создании духовной атмосферы в семье, в школе, в обществе, которая бы способствовала духовному становлению ребенка, пробуждала в нем желание делать добро. Я всегда обращаюсь к детям и говорю: уважаемые ребята, всегда вы говорите такие хорошие слова на уроках, да, и светской этики, и православной культуры, но самое главное, чтобы в жизни вы также шли за идеями добра. То есть не просто, чтобы слова остались словами. Самое главное – это поступки.
И немножечко мне хотелось бы остановиться на долговременных исследованиях, исследовательских проектах и разбить их как бы по типам и видам и привести примеры. Такие проекты можно считать высшей ступенью исследовательской деятельности учащихся. Это форма индивидуальной работы или небольшой группы учащихся. Привлекая их к исследованиям, стараюсь базироваться, конечно же, на интересах ребят. Все, что изучается, должно стать для ученика личностно значимым, повышать его интерес и уровень знаний. Ну и примеры. Первая группа – это исследовательские проекты. Они предполагают проведение самостоятельного исследования по выбранной проблематике. Это такие проекты, как «Листая старый альбом», об истории старинных фотографий. Почему монета – свидетель истории? Это семейной реликвии, проведено исследование о серебряной монете эпохи Николая III. «Дай доброты его сердечку» – это проект «Отзыв на произведение Петра Столповского». Следующая группа – это информационный проект. На ней мне хотелось бы остановиться подробнее. Он направлен на сбор информации о каком-то объекте или явлении с целью исследования. Совместно с детской районной библиотекой был реализован долгосрочный, очень большой проект «Литературная гостиная. Время открытий». Это и встречи с детскими писателями были проведены в рамках этого проекта, посещение спектаклей и так далее. Традиционно мы также участвуем при детской библиотеке в их конкурсах проектов. И проект «Бессонный да» книги Андерсона был у нас отмечен дипломом второй степени районного творческого конкурса. Отзыв на прочтение книги о войне, это мы участвовали в прошлом году, районный литературный конкурс «Журавли». И что интересно, участвовал весь класс, весь 4 класс и параллель 4 классов. И они выбрали самые лучшие работы, проникновенные работы и опубликовали в сборнике. В младшем школьном возрасте закладываются основы социальных таких чувств, как любовь к родине, национальная гордость. Учащиеся проявляют активный интерес к героям-патриотам, к смелым и отважным людям, к ярким страницам истории. Ребята с удовольствием выполняли исследовательские работы в год памяти и славы. По теме они защищали Родину. В процессе деятельности происходило формирование представлений об историческом прошлом Родины, о героях-земляках, защищавших нашу страну. Ученица Жуйкова Анастасия выполнила проект «Мой прадед Шаманов Сергей Дмитриевич, участник Великой Отечественной войны», и стала победителем районной конференции «Я исследователь», очно участвовала в республиканской конференции «Отечество земля Коми», межрегиональных краеведческих чтениях при СГУ и во вторых районных краеведческих чтениях «Наши земляки, наша гордость». И хотелось бы мне остановиться и показать ее работу. Здравствуйте, меня зовут Жуйкова Настя, я ученица 4 класса. Свое выступление я хотела бы начать со стихотворения «Посвящение». Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. 75 лет прошло с той поры, как закончилась Великая Отечественная война. В нашей семье, как и в миллионах других семей, были участников страшной войны. Мой прадед, Шаманов Сергей Дмитриевич. Мне захотелось побольше узнать о моем прадедушке и рассказать о нем. Довоенные годы жизни. Мой прадед Шаманов Сергей Дмитриевич родился 17 июня 1918 года в Коми, СССР, в Кировском районе, в крестьянской семье. В семье было 3 детей, 2 сына и дочь. Окончил среднеобразовательную школу, 7 классов. В 1938 году был призван в армию в срочную службу. Служил в танковых войсках, а 22 июня 1941 года началась самая кровопролитная и страшная война. Боевой путь. Боевой путь начался в самом начале Великой Отечественной войны. Звание старшего сержанта мой прадед служил в 20-м танковом полку 10-й танковой дивизии. Служил в должности командира танка Т-34.
От 2 июля 1941 года указом Президиума Верховного Совета СССР за образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте борьбы с германским фашизмом и проявленной при этом доблести и мужество награжден орденом Красного Знамени. Его подвиг. Вел бой с танками противника. В результате боя он выбил 2 танка противника из строя. Вел огонь по противнику в то время, когда у его танка была разрушена ходовая часть, и орудие было выведено из строя. Экипаж спасен. За проявленное мужество и славу в бою достоин правительственной награды орден Красное Знамя. В 1943 году Таким образом, вот много различных конференций и конкурсов было предложено удаленно, дистанционно, поэтому они записали сами видео и отправляли на конкурсы без очного участия. Багина Юлия с проектом о героях былых времен и Лобанова Дарья с проектом «Нет в России семьи такой», где бы не памятен был свой герой, приняли участие в школьной конференции «Первые шаги в науку» научного общества «Эврика», стали победителем в своих номинациях. И проект презентации Шубиной Леры вы видели только что на экране. Значит, ее тема была «Они защищали Родину», отмечены сертификатом республиканского конкурса презентации школьников 4 классов к 75-летию Победы. Все эти работы примут участие в 4-х родословных чтениях в прилузе «Имена и судьбы Республики Коми в родовой памяти и генеалогии» в октябре этого года. И сейчас я хотела бы показать тоже у Лобановой Дарьи работу. Они исследовали. Мы находимся у мемориальной доски, на которой записаны солдат, которые сражались на фронтах Великой Отечественной войны. Среди этого списка есть мой прадед Лобанов Семен Яковлевич. Вечный им память, вечный покой. Вечный им память, вечный покой. Никто не забыт, ничто не забыто. Горящая надпись на груди гранита. Поблекшими листьями ветер играет, и снегом холодным огоньки засыпают. Но словно помню, по нужде гвоздика, никто не забыт, По нужде гвоздика никто не забыт и никто не забыт. У Дашеньки был научный руководитель, это ее тетя Лихачева Любовь Николаевна. Дело в том, что вот прадед погиб, и даже не сохранилось ни одной фотографии. И они провели колоссальную работу, значит, подняли архивы. В общем, проект получился достаточно глубокий, и работали с интернет-сайтами, и восстановили всю биографию, память, все, что связано с прадедом. Следующая группа – это творческий проект. Этот проект выходит за рамки школьных предметов как дополнение к урочной деятельности и развивает у проектанта умение решать творческие задачи. Таким же проектом является инновационный образовательный проект «Письмо моей семье». Это большой тоже проект в виде итогового урока. Он отмечен дипломом 3-й степени регионального этапа всероссийского конкурса «Лучший урок письма». И вот на этом уроке проекте дети узнают об особенностях эпистолярного жанра и пишут письмо своей семье. Достаточно интересный проект, он есть на моем сайте, можно тоже познакомиться.
течение года учащиеся принимали участие в творческих конкурсах поделок. Попыч Данил стал победителем районной выставки «Этот День Победы» в Центре изобразительного искусства и прикладного творчества в конкурсе онлайн «Военная техника РДШ». Это конкурс был поделок 23 февраля. Победителем стал Симошин Степан. В школьном онлайн-конкурсе «Была война, была победа» ребята декламировали стихотворения о войне, о ветеранах, о победе. Приняли участие учащиеся также 4 класса и параллели. И Багина Юлия заняла 2 место в этом конкурсе, и тоже мне хотелось бы представить видео ее работы. 4 Д. Владимир Степанов. Приходят к дедушке друзья, приходят в День Победы. Люблю подолгу слушать я их песни и беседы. И не прошу их повторять, рассказывать сокровенно. И повторять опять я, товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я знаю, трудный разговор, рассказывать сначала, о том, как армия вперед с надеждой шагала, о том, какая там пальба, как сердце метят пули, судьба, судьба. А помнишь, как в июле? Я молча рядышком сижу, но кажется порой, что это я целый дрожу, что я готовлюсь к бою. Тут те, кто писем пишет мне, уже не ждут ответа, что даже лето на войне совсем другое лето. Приходят дедушки друзья, отпраздновать победу, все меньше их, но верю я, они опять приедут. С особым чувством ребята вот именно декламировали стихи о войне, о ветеранах, и они были представлены в открытом доступе в группе ВРДШ, и можно было даже участвовать в голосовании и так далее. Кроме этого, ребята приняли участие, чтобы проверить именно свои уже предметные знания, да, о войне, о исторической памяти. Участие в заочной республиканской викторине среди 3 и 4 классов, посвященной 70-летию Победы в Великой Отечественной войне. И в этом конкурсе Попыч Данил занял 2 место и награжден дипломом 2 степени. В детской библиотеке была организована игра к 9 мая «Зорничка», и победителем стала тоже ученица нашего класса Косолапова Милена. В год памяти и славы работа была проведена целенаправленно, систематично и очень глубоко. Огромную помощь в подготовке оказали родители учащихся. Они сами также активно принимали участие в акциях и конкурсах. Например, 6 мая была проведена 11-я международная акция «Читаем детям о войне». И она была инициирована Самарской областной детской библиотекой, и акция была приурочена как раз к 70-летию Победы в Великой Отечественной войне. Это было крупномасштабное мероприятие по поддержке чтения, цель которого – воспитание гражданственности и патриотизма у детей и подростков на примере лучших образцов детской литературы о Великой Отечественной войне. Акция проходила в режиме онлайн, и наши родители тоже активно включились в работу, показывая пример нашим детям. Это Ежиков Станислав Вячеславович поддержал акцию первым, и Анастасия Анатольевна Чинникова, она замечательно прочитала произведение. Следующая группа – это монопредметный проект. Это совсем небольшой проект в рамках одного учебного предмета. И вот по окружающему миру тоже у нас ученица Елена Олеся подготовила проект. Потом мы уже на уроках Оргсе его доработали. Вот. Назывался он «Мой дедушка, моя гордость». Это о дедушке-воине, интернационалисте. Она расспросила о том, как он служил в Афганистане, и рассказала учащимся 4 класса, причем это вся параллель, прошла как бы и послушала выступление о своем проекте. Ребята заинтересованно слушали и задавали вопросы. То есть мне хотелось бы подчеркнуть, что любой проект, который уже доработан, сделан, он обязательно должен как бы быть презентован, чтобы с ним ознакомился не только класс, но и за рамки выйти, да, чтобы ребенок почувствовал, что его работа нужна, важна, и то, что вот люди узнали о том, какая проведена работа и что ценного удалось узнать.
Следующая группа – это межпредметный проект. Здесь уже в этом проекте предполагается использовать знания по 2 и более учебным предметам. Я уже в предыдущих вебинарах подчеркивала, что наш предмет очень легко интегрировать с другими предметами. И вот этот проект как раз у Эрика Степаняна, он, значит, назывался «Почему красная строка не красная на самом деле?». Он начинал этот проект выполнять еще во 2 классе, и только в 4 доработал его. Вот, работа сначала остановилась, это ничего страшного, такое тоже бывает, когда ребенок немножко где-то вот отходит от проекта, и затем, дозрев, уже когда появились вот у нас курсы по ИКТ, он дополнил проект красной строки, вот как можно, используя компьютер и программы различные, да, устанавливать красную строку и работать с ней. И этот проект он представил на Республиканской учебно-исследовательской конференции «Я исследователь, я открываю мир» и занял 3 место. Это очень хорошо, то есть представил его, и мне хотелось бы отметить, что остановка в проекте – это ничего страшного в этом нет. Но самое главное – целенаправленно продолжить работу, и чтобы это вот продолжение было действительно личностно значимым для ребенка, и завершить, и поставить хорошую точку. При изучении темы «Род и семья. Исток нравственных отношений в истории человечества» это мы тоже выполняли на уроках УРЦ. Значит, мы выполняли исследовательскую работу по теме «Моя родословная, история моей фамилии, семейные реликвии и традиции». И вы видите на слайде, ребята представляли, значит, в рамках этого проекта объекты, то есть это и семейные фотографии, это и с любовью связаны бабушкины гетры, как мы раньше называли носочки, да, это именно уже связано с культурой коми народа, и даже вот реликвия такая, мальчик вот держит в руках, это секундомер времен Великой Отечественной войны. Да, это вот очень старая как бы вещь, и даже он деткам в руки и не давал, потому что для него это ценно очень было, значимо. И темами вот таких исследовательских работ могут стать и не только реликвии, да, но и семейные хроники, фотографии, и также вот семейные традиции. Это очень большой пласт работы, вот, культурное наследие, которое достаточно еще можно как бы исследовать, потому что хорошо хранимое, да, и ребята как-то очень охотно идут, когда исследуют вот именно такие вещи. Значит, и какие могут быть объекты исследования? Это и воспоминания, и рассказы дедов и прадедов о жизни, фотографии, документы и письма. И, значит, самый главный предмет исследования – это, конечно, изучение истории семьи. Вот. И когда ребята работали над этим проектом, какие были виды работ? Это и мы составляли древо семьи, выясняли происхождение фотографий, фамилий в родословной, выясняли происхождение имен, да, в родословности. Сейчас даже в электронном виде можно составить родословную, есть специальная программа, и мы тоже вот пытались тоже как бы наладить эту работу. Также можно собрать исторический материал в архивах о предках, и также, например, если есть ветеран, который воевал, да, на сайтах «Память народа» и других, также можно найти очень много полезного материала, даже архивные документы, наградные листы и так далее. И дети ставили вот такие гипотезы при этом. Если я исследую корни моей семьи, ну корни, конечно же, это в кавычках, фотографии, документы, письма, то смогу узнать родословную моей семьи, построить генеалогическое древо, увидеть своих предков в истории страны. То есть это очень достаточно вот ценный материал. Ну и нельзя остановиться на домашнем задании, да, если вот так вот исследовательского характера. Это проведение наблюдений, социологические опросы, проблемные анализы текста. Мы очень часто обращаемся к литературным героям, к литературным текстам. Именно вот с целью анализа тоже можно проводить вот такие исследовательские задачи. Далее, подготовить вопросы к дискуссии, к обсуждению, анкеты. Ну, реферат – это понятно, и различные творческие работы. Самое главное, по окончании работы над исследованием ученики осуществляют рефлексию своей деятельности, своей работы, отвечая на вопросы, чему я научился, что я достиг,
Что сделал? Что у меня раньше не получалось, а теперь получается? Кому я помог? То есть, чтобы деятельность была еще и не только личностного характера, да, а направлена и на других. Применение научно-исследовательской деятельности на уроках ОРГСЭ позволяет ученикам не только продуктивно работать на уроках, развивать их творческий потенциал, но и учит детей проявлять более высокую степень самостоятельности. Это очень важно. Задавать вопросы, находить на них ответы. Самое главное – сопереживать, понимать чужие мысли и чувствовать настроение других. И закончить свое выступление мне хотелось бы вот такими словами. Исследовательское поведение позволяет трансформировать обучение в самообучение, реально запускает механизм саморазвития. Большое внимание при этом уделяется целенаправленной и систематической работе по подготовке публичного выступления. Очень важно, чтобы детки могли представить свой проект, грамотно построить свою речь. Конечно, мы над этим работаем, не все удается сразу. И, может быть, и видео, которое вы просмотрели, тоже где-то есть какие-то шероховатости, но тем не менее дети учатся, они на правильном пути, и я думаю, что даже выходя к доске, они смогут построить свое высказывание, умозаключение, а выступать наравне с гимназистами, лицеистами на городских вот этих республиканских конференциях, отвечать на вопросы жюри, это тоже уже многие умеют. Это очень значимо в плане развития. И, конечно же, нужна практика. Вот, не существует быстрого и легкого пути, нужна кропотливая и каждодневная работа, а результат будет. Спасибо, Людмила Васильевна. Действительно, колоссальный опыт наработан, есть чем поделиться. Я надеюсь, что коллеги, которые просмотрят данный фрагмент семинара, приобретут для себя, как мы с вами говорили, выявят опыт, познакомиться с опытом, то есть его осмыслят, если мы говорим, переносим, да, про ценности. Ну и, конечно же, примут этот опыт для работы, потому что действительно и методик очень много, и технологии вы нам сегодня раскрыли, поэтому надеюсь, что коллегам это будет полезно. Я для себя, как в недавнем прошлом практик, тоже открыла очень много всего интересного. И радует то, что при условиях необходимости ведения вот этой вот проектной исследовательской деятельности, проектной деятельности и в уроках, и внеурочной, простите за тавтологию, деятельности, тем не менее, видно, что дети с удовольствием идут и занимаются этой деятельностью, а это ведь очень много. И, как вы говорите, ребенок во 2 классе начал, потом бросил, а потом все-таки смотивировать его на то, чтобы он продолжил эту работу, да, вернуться. Фактически тут уже и уровень сознания совершенно другой, и интересы у ребенка другие. И тем не менее смотивировать его на то, чтобы он вернулся, доделал свой проект, еще и представил его и занял какое-то место. Действительно удивительный опыт. Коллеги, призываю применять этот опыт на практике. Мы с Людмилой Васильевной еще будем сотрудничать, потому что действительно и детки удивительные, и проекты хорошие. А сейчас мы вместе с вами, если будут возникать какие-то вопросы, коллеги, то вы можете их адресовать Тамаре Александровне Четкиной, а она уже передаст Людмиле Васильевне, и каким-то образом можно будет контактировать. Надеемся, что Тамара Александровна скоро к нам присоединится. А сейчас я вместе с Людмилой Васильевной приглашаем вас посмотреть опыт еще одной коллеги. Это Людмила Ивановна Рыбина, учитель русского языка и литературы средней общеобразовательной школы номер 12 города Сыктывкара, которая поведает нам про подходы к организации поисково-исследовательской деятельности учащихся в рамках своих предметов. Рыбина Людмила Ивановна, учитель русского языка и литературы средней школы номер 12 города Сыктывкара. Я остановлюсь сегодня на вопросе подходы к организации поисково-исследовательской деятельности учащихся. Итак, принято отличать 2 вида исследования. Первый – это собственное исследование, направленное на открытие объективно нового знания. Второе – это учебное исследование, которое средствами научного познания приводит учащихся к субъективному открытию знания, полученному учеными ранее. Ну и третье исследование – это исследование своего душевного мира.
Нужно сказать, что в школе мы встречаемся скорее со вторым видом, но специфика предмета ОДН КНР включает, по-моему, третий вид исследования, который был уже назван и не менее значимым является. Речь идет об исследовании своей души, работы над ней, открытии нового знания, связанного с душевным миром. В соответствии с этим подходом и будет построено мое выступление. Итак, исследовательское обучение направлено не столько на знание фактов, сколько на видение причинно-следственных связей, на развитие мышления. В школьной исследовательской деятельности не происходит, собственно, открытия, но это не значит, что учитель и ученик не открывают ничего нового. Конечный результат исследования – собственная интерпретация литературного материала, темы, проблемы, новый взгляд на художественное произведение. Процесс обучения началом научного исследования представляет собой формирование компонентов исследовательской культуры школьника, мыслительных умений и навыков, анализа выделения главного, обобщение и систематизация, конкретизация, доказательства и опровержение, умение видеть противоречия, умение работать с книгой и другими источниками информации, умение и навыков, связанных с культурой устной и письменной речи. Ребенок, благодаря исследованию, получает возможность вступить в диалог с писателем. Он изучает ткань произведения, созданную автором. Главное, на чем держится эта ткань, это необходимость, нужность каждой ниточки, каждого узелка, цвета и так далее. Все очень тесно связано, спаяно, цельно. Автор сделал все. Мы лишь рассматриваем и получаем возможность сделать открытия, причем разные, причем много, каждый раз обращаясь к одному, открывать новое. Видя цельный ковер произведения, мы разглядываем его детали, чтобы понять, как это произведение сложилось, как взаимосвязаны его части. Мы хотим понять автора, который проложил путь, связал все сюжетные линии, создал портретные характеристики, пейзажи, чтобы сказать свое слово, пронести идею. Изучая все это, можно получить знания, сделать открытие, проложить путь исследования. Это, конечно, отличается от того, что мы прочтем материал учебника или запишем то, что говорит учитель. Итак, приемы. Первый и очень простой прием – это составление рейтинговой таблицы. В течение урока, читая рассказ по фрагментам, перед вами план рассказа «За теплым хлебом» Бориса Якимова, ребятам предлагается проставлять рейтинг до 5 плюсиков, звездочек в оба столбика – холод, тепло, в зависимости от того, чего больше представлено во фрагменте. В конце чтения подводим итоги, сколько получилось плюсов, сколько минусов, а также делаем вывод, выходя на идейное содержание рассказа. Заполнив ячейку плюсами-минусами, ребята проговаривают, чего больше и почему. Неизбежно придется искать слова, содержащие тепло или холод, анализировать поступки героев, в конце концов выходить из тепла физического в тепло душевное. Учитель не должен исправлять, настаивать на определенном количестве значков. Его функция – вести, удержать исследователя в рамках авторской идеи, задавая вопросы или обращая внимание на те или иные детали. Чем хорош этот прием? Прежде всего своей простотой. Он еще и универсален. Вместо слов «тепло-холод» могут появиться «добро-зло», «дружба-вражда», жестокость, милосердие и, конечно же, любое из произведений. Следующий прием, о котором хочется сегодня сказать, это копилка души. Этим приемом логично завершать изучение небольших по объему произведений. А можно завести отдельную тетрадь, в которую записывать название произведения, автора и важные выводы, к которым пришли в результате изучения. В зависимости от темы урока можно разнообразить прием, предложив детям сначала заполнить копилку знаний, что нового узнали, чему научились, а потом копилку души, что взяли для душевного мира из изученного произведения.
Какие поступки, качества героев хотели бы исправить или взять на вооружение для себя? В утверждении, которое здесь появится, отразится авторская идея. А может, кстати, и не отразится. Но в любом случае сам тезис будет значимым для ребенка, если, конечно, учитель сумеет организовать работу на уроке не формально, а со всей серьезностью. Эти крупицы душевных порывов нельзя обманывать, нужно верить в человека, нужно исправить свой поступок, по рассказу Астафьева «Конь с розовой гривой». Быть великодушным, не обижать слабого, прийти на выручку, по рассказу Паустовского «Теплый хлеб». Быть благодарным, по рассказу Паустовского же «Заячья лапа». Возможно, когда-нибудь засияют и своим светом помогут не сбиться с жизненного пути. Об оформлении. Образ копилки души могут изобразить сами дети. Это может быть сундучок, может быть ларчик, а может быть так же, как и на слайде, книга. Это довольно значимый прием, заставляющий задумываться как об интеллектуальных приобретениях, так и о духовных. Третье, о чем хочется сказать, это введение формул на уроках литературы. Например, формулу собачьего счастья выводим на основе рассказа Леонида Николаевича Андреева «Кусака». Очень просто. Есть предложение в рассказе. Всей своей собачьей душою расцвела Кусака. У нее было имя, на которое она стремглав внеслась из зеленой глубины сада. Она принадлежала людям и могла им служить. Разве недостаточно этого для счастья собаки? В итоге получается формула. Имя плюс хозяин плюс возможность служить. Это и есть счастье. Попробуем приглядеться к содержанию произведений с точки зрения процентного содержания. Возьмем стихотворение Маяковского «Хорошее отношение к лошадям». Живое существо, лошадь в беде. Толпа хохочет, упала лошадь. Лирический герой бросается к страдающему, разделяет его боль. Но когда двое, может, не так уже смешно и не так уже страшно. Поддержка дает возможность лошади почувствовать себя рыжим ребенком. А если представить в виде цифр, то что получится? 1 умножить на минус 99 будет минус 99. Где минус 99 – это смех. 1 – это лошадь. А минус 99 – это, возможно, беда лошади, которая увеличилась во много раз. И нужно прибавить минимум 101% сочувствия, чтобы ситуация изменилась. Но теперь меняется и единица измерения. Теперь сострадание, которое сильнее жестокости. Так мы можем выйти на категорию веса, значимости. Вес смеха и вес сочувствия. Вес поверхностный посмеялся и пошел своей дорогой. И вес сердечного сочувствия, когда двое стали как одно, соединились в боли. Еще один прием – это радуга чувств. Прием этот можно применять довольно часто. Он дает возможность выстроить понятия по степени значимости, не потерять ничего, как радуга вбирает в себя весь цветовой спектр. Можно использовать его в начале урока, тогда не все звенья будут заполнены, а можно на заключительном этапе в качестве рефлексии. Приведу пример подобной работы по рассказу Ивана Сергеевича Тургенева «Бежин луг» в 6 классе. Тема урока – это у нас сочувствие крестьянским детям в рассказе Тургенева «Бежин луг». Сочувствие – это не только жалость, а разделение чувств другого человека. И в соответствии с этим у нас получилась такая радуга – восхищение, тревога, любопытство, интерес, спокойствие, волнение, боль, удивление, гордость, очарование, симпатия. Эти слова были названы ребятами, их они и выстраивали по степени значимости и проявленности, заполняя дуги радуги. Еще задание, связанное со стихотворением Анны Андреевны Ахматовой. «Перед весной бывают дни такие». В 8 строчках стихотворения встречается 7 союзов. Это достаточно много. Представим, что стихотворение – это картина, живописное полотно. Художник работает при помощи кисти и красок, создает образы, рисуя линии, фигуры, используя определенные цвета. По ассоциативным связям предлагается предположить,
какими деталями или образами на картине могут стать союзы, учитывая их функцию соединения. Они могут стать дорогами, реками, которые тоже соединяют. Это небольшое открытие помогло сделать нам стихотворение Ахматовой. Теперь осталось соединить результат исследования и идею стихотворения. Идея. С весной все обновляется, возрождается, ждет счастливых перемен, рождаются стихи. Так и реки обновляются весной, от полноты выходят из берегов. Так много всего собралось за зиму. Итак, какие же выводы сегодня мы сделаем? Итак, первое. Применение исследовательской деятельности увеличивает обучающие возможности художественных текстов. Второе. Обеспечивает творческое применение знаний, а для этого необходимо, чтобы знание было личностно значимым, полученным самостоятельно. Третье. Способствует овладению методами научного познания и применению их. И четвертое. Формирует черты творческой деятельности. Мы, коллеги, с вами просмотрели видеозапись выступления Людмилы Ивановны. Мы повторяем, что с Людмилой Васильевной вам сегодня и с Людмилой Ивановной удаленно, правда, представили вам первую из линейки, первые семинары из линейки семинаров, посвященной проблематике поисково-исследовательской деятельности на уроках основой Оргсеуден КНР. И мы планируем, если, коллеги, у вас будет желание поделиться своим опытом, хотя Людмила Васильевна будет, мне кажется, сложно, да, ну вот что-то новенькое найти, но тем не менее, да, опыт у всех разный, даже одни и те же технологии коллеги применяют по-разному, поэтому опыт всех коллег нам будет интересен. Мы приглашаем к сотрудничеству. Тамара Александровна Ичеткина, все вы ее знаете хорошо. Ей пишите на почту, либо мне на почту Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности. Будем приглашать вас для участия. А сегодня мы благодарим вас за внимание. Всего доброго. До новых встреч.